Привет. Призрачно все в этом мире бушующем. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Шумные яркие дороги, мозаика автомобильных огоньков радует, словно музыка для души и сердца. Летит все в сказочное будущее, не оглядываясь на прошлое. Окружает нас везде яркое убранство, полет творческой фантазии, изумительной сказочной красоты фонтаны, лунная соната Бетховена. Трогательно и душевно взлетают яркие брызги навстречу звездам. Красиво очень, по-настоящему изысканно, красочно. Брызги шампанского, волшебный бал королевы, звездный час яркого города-праздника, красавца Киева. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, и этот миг мы и посмотрим. А мир пусть летит вдаль сквозь столетия, но не всегда по дороге мне с ним. Вот она, одинокая, у забытой дороги, звездочка, которую не видно на ночном небосводе. Всеми брошенная и забытая база отдыха у самого-самого моря. Стоит одна однёшенька у моря, невеста, которую оставил жених. Сняла фату свадебную, но так больше никого и не полюбила. Две подруженьки у нее сердечных, это реченька соленая, может быть, потому и соленая от слез брошенки беззащитной. И море. Море, кстати, тоже все соленее и соленее. Место задумано великолепное. Простор, степи, три мощных точки вокруг. Это речка соленая, речка обиточная и море Азовское прямо у самого-самого порога. Очень одиноко, уныло и грустно. Разрушаются корпуса, тишина, только морской прибой поет и стучится, просится в гости. Конечно же, берег неповторим своей первозданной красоте, нетронутой прелестями цивилизации, необитаемый край, ждет все своего часа. И грустно сожаление об упущенном времени. Летом все раскрасится пестрыми палатками, запоет шумом цыганским табором, все запляшет вокруг. Хорошее место, великолепная задумка, но надеяться нужно только на чудо, а чудес здесь великое множество вокруг, в этом мы убеждаемся, прохаживаясь здесь возле берега Азовского моря. И источник, и коса, обиточно, и много-много всяких чудес. Ну а чудеса есть, были и еще будут. Может и эта сказка оживет и засверкает прекрасным курортом на берегу моря. Остается только ждать погоды у моря или волшебную золотую рыбку. Ну а пока что только треснувшая корыта на берегу моря. Ждем владычицу морскую и надеемся на чудо. Всем успешных перемен и удачи. С уважением, Автотак.